Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». мене звати Любов Завельнюк. У Нас сьогодні Олена Б'юн в гостях. Вітаю вас, пані Олена. Вітаю. Вітаю. Пані Олена, дуже багато до вас питань, і найперше запитання ваша позиція, ваш погляд на ситуацію зараз в Овчанську та на Харківщині. Що чекати нам на цій території найближчі тижні? Чи піде ворог далі? Російські війська. что касается Харьковского направления, пойду дальше. Российские войска пойду дальше. Смотрите, они рвутся, они рвутся в сторону воды. Угу. Они рвутся к какой-то реке. Я так понимаю, что вот туда. Ну-ка, по итогу. Нет, это вот что-то, это еще как-то связано, скорее всего, то, что мы, если кто помнит, когда мы говорили про купинское направление, и там все время карты предупреждали, что может быть шаг слева, ну, как-то они могут пойти в обход или же ну, попытаться сделать какой-то нестандартный шаг. Mm -hmm. Такое впечатление, что вот им надо вот именно это направление, потому что именно то, что касается Скупинска, они не, не имеют там успеха. Скажите, пожалуйста, Сумщина, что нападу на Сумщину и оккупации так само Сумщина? купаться с мужчиной частково купаться с мужчиной женщиной. здесь тоже те же карты смотрите если мы говорим про Харьков про Харьковское направление угу. это по сути но ну, это не масштабное наступление да это что-то большее чем ДРГ то, что касается сумщины, здесь тоже такое э, они пытались сделать, только, возможно, меньшей группы. Где-то они будут пытаться это делать. Ну, вот если действительно правда говорят, что они пытаются растянуть украинские вооруженные силы, все силы. Ну, оттянуть вот сюда на север. Угу. Uh... Забегов надо ждать, обстрелом надо ждать. Uh -huh. Чи плануют на какие-то провокации здесь стороны? Uh... Беларуси. На сегодняшний момент российские войска планируют провокации со стороны Беларуси. Планируют. планируют. Планируют уже здесь, видите. Здесь, скорее всего, либо же подставить украинские вооруженные силы, здесь маска. Что-то какие-то провокации, да. Но это больше похоже на той стороне. Как подстава. Тут ничего нового. Чем даст им здесь эту провокацию? Россиянам, белорусским удастся. Или же белорусам с россиянам удастся сделать провокацию. Вот единственное, что у меня Знаете, это как бы э, таким образом э, попытаться дальнейший ход, что ли, этой провокации, дать возможность обстреливать со стороны Беларуси, Украину. Вот здесь вот эта опасность до сих пор висит. Вот угу. сколько она висит, вот это. Чтобы они получили, у них это получилось провокация, понимаете, в эту провокацию никто не поверит, даже если они ее сделают. А от опасность обстрелов, вона висит со стороны Білорусі. Обстрілювати хочуть територію України на Чернігівщині, на Житомирщині. Чи вони хочуть гатити по Києву? Бо з Білорусі зазвичай гатять саме по столиці. Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. посыланием в вашем закрепленном комментарии. Подписывайтесь. Куда они хотят, что они хотят обстреливать со стороны Беларуси? Что они хотят обстреливать в Украине со стороны Беларуси? Планы. Так, сейчас показываю планы создать сложность то что не получается реально достигнуть за счет других обстрелов это может быть все что связано с водой вот это знаете вот вода там дамбы вот это вот uh -huh. это что-то связано с военной структурой ну, то, что они могут достать оттуда, попытаться достать с этой стороны. Опять, видите, насколько это реально здесь э, карта выбора. Все-таки есть надежда, что мы этого избежим. Но в то же время и опасность велика. Uh -huh. Uh -huh. Давайте поговоримо, знову повертаючись до Харкова, зараз там йде примусова евакуація. Чи Сумщину чекає примусова евакуація? А там же вдоль границ вже проводили евакуацію. Ні. Ну і що, Сумщ... на Сумщині буде примусова евакуація. На Сумщині буде примусова евакуація. Ну таке вполне можливо. Вот то, что ближе к границе, вот совсем рядом с границей. Mm Карта. Это у мене как карта границы. Видите, тут десятка мечей, виходить. Тут висока опасность йде. Угу. Скобеева, десь е тижня три назад е зробила таку гучну заяву, що в Харківській області е зараз такі обстріли сильні, тому що там буде сіра зона. Чи дійсно РФ планирует на территории Сумщины и на территории Харьковской области сделать серую зону. Мы когда это смотрели, действительно, на сегодняшний момент кремлевские планируют на территории Харь... Харькова, Харьковской области, вот где сейчас там идут бои, сделать серую зону. Ага, планируют и поэтому что... Ну, смотрите, их план идет по иллюзии. Все, что... Мы уже делали такой расклад, и, по-моему, у вас, Любочка. И э, все, что они планируют, это будет на территории серая зона, будет на территории кремлевских, на территории России. Все прекрасно. Мы тогда мы смотрели в Белгородскую область, там показывала. Сейчас угу. э, э, разгоняется информация про то, что Украина... Свідомо здала позиції на Вовчанську, тому що в них є певна домовленість. От звідки ростуть ноги в цієї інфи? Це наші борці за внутрішнього, ем, внутрішнього голосувальника да? за внутрішній голос за свій електорат. Чи це кремлівські наративи для того, щоб посіяти розбрат? Ну, це неправда. І коли я робила розклад, кстати, я зачитувала. Все, что касается Харьковской области и вообще то, что они операцию, Кремль усилил операцию Майдан-3, информационную операцию. Угу. И там четко вот прямо цитировала Кремлевскую их табакерку, где очень плохо, как они критикуют, работают их спецкоры. Их действия были направлены на то, чтобы посеять панику панику, паническое настроение, в том числе в Харьковской области, чтобы они, вот это, знаете, матушня была, и чтобы, ну, не знали страх, угу. не знали, куда бежать в таком плане. И они сами себе оценку дают, что, несмотря на то, что, к сожалению, паническое настроение проигралось у нас, да, но они обвиняют спецкоров, что они слабенько поработали, что надо было, ну, как они называют, хохлов, жестче давить, ну, в плане информационном. То есть, с одной стороны, это 100% информационное такое жесткое давление на нас. и то, что касается внутри Украины, это тоже подхватывают да, те, которым это, в этом заинтересованы. И здесь такой некий симбиоз. И, к сожалению, на многих, ну или же на некоторых он действует. То есть это брехня? Да, брехня. заведомо. Вот прямо я, кому интересно, посмотрите, я зачитувала прямо то, що вони там говорили слово в слово. Угу. Обзывая нас такими словами. Е... То, що ми плохо на это. Пані Олена, ще один момент. Розганялася інформація про те, вже дуже багато, що я не пам'ятаю, що розглядали ми з вами, що в травні червні місяці в Україні можливий Майдан і все інше. А інші говорили, що в нас буде зміна влади. От звідки зміна влади ми бачимо, вона вже почалася. Ми бачимо, що відбувається в Кабінеті міністрів, що там вже змінюються міністри. Пішов міністр, пішли міністра аграрної політики, і є за що. Зараз віце-прем'єра попросили з його посади. Перше питання. Кому вигідно зараз розганяти інформацію про майдан? Чи дійсно планують змінити владу в Україні силовим методом? І хто це є майдан? У них так і називається спецоперація Майдан якщо ми говоримо про Кремльовський. И по картам там они рассматривают три претендента, ну, чтобы посадить в, в, кресло президента Украины. Один помоложе, один постарше, и там фигурирует женщина. И последнее время они как бы делают ставку на женщину. Почему, кстати, они делают ставку на женщину, по картам тоже интересно. Потому что многие, помните, последнее время говорили, что придет женщина, ну, наши тарологи, астрологи, которая спасет Украину вот в таком плане. Хотя временной промежуток у каждого был по-своему. У меня, допустим, это было позже. И они, ну вот, будут пытаться разыгрывать этот сценарий до конца, не открывая истина, кто, кто стоит, кто эта женщина на самом деле. То есть сработает этот сценарий или же не сработает? Угу. Если мы говорим про западных, э, не секрет, что западные партнеры тоже, как бы их не устраивает Зеленский в том смысле, как он стоит на своем, они бы тоже хотели видеть, но уже другого, понимаете, со всех сторон кто-то хочет посадить, ну и внутри у нас рвутся тоже. То есть тут прям разное направление. Чи может украинцы встать перед от озлобленной уманы? І чи зможуть зберегти державність, бо якщо дійсно зараз у нас буде Майдан. Ми можемо подивитися, якщо буде Майдан в Україні, які будуть наслідки для України від Майдану. Ну Давайте на сьогоднішній день Майдан три в Україні буде. от, ісходяти з сьогоднішньої ситуації, Майдан Три в Україні буде. Ну Очень, видите, очень пытаются Кремль. Його... путем обмана. Видите, вот то, что мы только что с вами говорили, путем жесткого ведения в обман и нагнетания страха на нас с вами. Раскачивает ситуацию сейчас. Но я не вижу на сегодняшний момент Майдана, хотя будут приложены все усилия. Ну, тут же и изнутри и тот же, тут же все mm -hmm. рвутся, понимаете? Тут все, кому не лень. Но не вижу я Майдана, слава Богу. Ну, кстати, у меня пока там выходил Король Жезлов один раз солнце, а второй раз король Жезлов, который э, потенциальный, да, тот, кто сядет в кресло президента Украины, когда достаточно с внутренней силой, с внутренним ресурсом, который будет э, ну, менять эту ситуацию, то, что касается чи правда, м, внутри страны. Чи правда, что у нас готовится до кабинет министров Украины? Действительно, у нас готовится к смене кабинет министра Украины. Действительно, у нас готовится к смене кабинет министра Украины. Знаете, тут двойка, тут как-то так еще. Может не полностью. Угу. Потому что двойка не дает ответ да, остаточный да и остаточный нет. Возможно, какие-то мощные кадровые перестановки у нас готовятся. Там посмотрим. То есть, видите, будет запущен в Украине процесс мощных кадровых перестановок. Ну, в принципе, они уже начались. А, Пані Олена, ще запитання. А... Повертаючись, от зараз тут в Києві боротьба за булаву і на кордонах боротьба за Україну, боротьба за життя. І мене дуже багато людей питають, чи вистоять наші ЗСУ? В мене інше питання: чи готові ми були до такого сценарію? Того, що в нас Ви маєте тут... в виду харківське направлення? Харківське, Сумський напрямок, Чернігівський Ну, смотрите, від карти все время показували, але вони показували з боку... Купинска какой-то нестандартный ход. То, что касается Харькова, заход дрг группы. Ну и суммы то же самое они показывают. Вот. Ну чем, давайте посмотрим. Чем Украина была готова, Чему мы прораховывали цей момент? Прораховывала Украина этот момент. То, что они ну, будут так активно действовать. Прораховывала. Прораховывала. Видите, это забег ДРГ-шной группы таких мощных. Ну, смотрите, если так, то пытались предусмотреть все. Но, к сожалению, видите, у нас недостаток ресурсов, это правда, на сегодняшний момент. Вот чем они сейчас и пользуются. Угу. Та помощь, которая идет к нам еще, ну, в полной Ситуация мере не дошла. Изменится. Знаете, у меня было по раскладам, что они выклинчили для себя последний шанс. Я не знаю, этот последний шанс у них давался им несколько раз, чтобы попытаться изменить ситуацию для себя, показать то, что они могут что-то захватить, то, что они могут что-то, ну, более существенное взять. Угу. И все-таки у них, понимаете, их направление это это либо же запорожское, вот что-то с югом связано, вот туда, либо же это донецкое направление, вот это их основные цели. Угу. Ой, Люба, что вы просили спросить? Сможем, Чи в вчасно до нас допомога, чи сможем угу. мы их выбыть? Украина поможет, пойдет в Украину помощь. Ну, давайте так, смотря что, что-то будет тянуться обещанное, что-то придет быстро, что не будет афишироваться. Так. Украинские вооруженные силы выбьют оккупантов с территории Украины. Выбьют оккупантов с территории. Ну да, выбьют. Да. Угу. И все время, знаете, они все время еще показывают, что у них идет какая-то смерть там. И причем, ну понятно, что там должны что-то на болотах объявить, но здесь как-то странно, здесь идет двойная смерть. То ли это смерть, ну понятно, допустим, мы знаем, что там эта фигура не настоящая и должны они ее объявят, не объявят. И еще смерть какая-то, может быть, кого-то, ну кого-то такого в чинах. Ну то, что там начались кадровые перестановки, мы это видим. Это угу. вплыло на хидвины после смерти? Эти смерти именно на территории э, России. Вплынут на ход войны в Украине. Вплынут на ход войны в Украине. Э, да, они как-то вплынут, смотрите, и в международном плане. И это как-то, смотрите, вплынет на возвращение наших территорий. Видите, если, допустим, раньше вот эта четверка Пентакли богатые дары, та территория, видимо, которая богата, очень богата ресурсами в Украине, и которую, собственно, за которую в том числе тоже началась война, и которую им очень надо. И причем эту территорию им надо увеличить. Видите, по итогу, по иллюзии все идет. Не получится так, как они хотят. Дуже цікаво, що зараз Шойгу зняли На його місце поставили людину, яка взагалі не має бойового досвіду. Я говорю за Андрія Білоусова. Він економіст і він відомий тим, що веде особисті фінансові справи Путіна. Давайте розглянемо Андрій Білоусов, давайте розглянемо цю постать. Андрей Білоусов. він є економістом чи ще співробітником ФСБ. Ну, я ще читала, що він дуже хороший то ли з комп'ютером щось связано. Вот в этом тоже вот тоже программист или что-то типа такого есть. він дуже гарний. Він займається аудитом путінським. Так Что? Сотрудничает он с ФСБ? Да, да? чи на Тайна за семью печатями, видите? Тайна за семью печатями. Тут знаете, что он он является как раз-таки, может быть, является как раз-таки тем человеком, той фигурой, правильно сказать, не секрет то, что России помогают. То, что касается военного выробництва, да, ракет, там, угу. промышленности, что, что связано. Такое впечатление, что вот эти какие-то обходные поставки через третьи страны, это как-то завязаны на этом человеке были. Или же контролируют. Вот что-то типа такого. Но какое-то имеет мощное отношение к этому. Чего будет Белоусов проводить аудит вытраченных кошт на обновление окупованных территорий? Ну да, однозначно. Однозначно. И вот эти, знаете, которые... То, что разворовывалось, то, что мощно разворовывалось, и надо отдать должное. Долгое время, я уже благодарила Шойгу за это, что он так сумел хорошо разворовать и же с ним армию. Вот это сейчас, да, будет мощный аудит всего этого. Всего. Здесь не только временно оккупированные территории. Знаете, такое впечатление, что то, что у них сейчас происходит во власти, это... Зачистка. Это не только зачистка, это жестко, жестко взять под свой контроль все финансовые ресурсы. Все финансы. Угу. Это Чуть. знаете, вот это как отжать у одних, потому что у одних отжимается. Ну, знаете, как в 90-е, да, у -у -у. по типу такого. И все собрать. От, у одного или двух. А чому відбувається ну, такий процес? І які будуть наслідки цього процесу для нас, для українців? Можливо, вони там перегрезуться чи навпаки домовляться. Які наслідки? От ціль этого всего Ціль на сьогоднішній момент этого всего в Кремлі. Цель Кремля, я уже об этом говорила, взять, выдрать паузу в войне. Вот в чем идет сейчас большая опасность? Для Украины идет большая опасность. Именно это не перемирие, это лже по картам. Угу. Когда все равно с их стороны будут продолжаться негативные действия по отношению к Украине. И те же ДРГшные группы по Семерке Мечей и многое чего. Нельзя Украине... Здесь идет опасность не только Украине, но и миру в целом, то есть Европе и другим странам. Они просто набраться сил, то есть они готовятся по большому счету, они пытаются готовиться взять еще один реванш и повторить все заново. Зараз, неблищі тижні, надлиосях змін, надлиося того, що відбувається в Україні. Чого очікувати українцям и харківянам? Бухарка Что ждать на ближайшее время? Могучему стойкому Харькову? Могучему. Ну там, видите, там разгоняется целенаправленно в Харьков-Харьковская область. Видите, тут целенаправленно со стороны агрессора ну, будет идти много как бы страха. Ну, еще раз, э, целью самой целью Харьков не является. Ну, нет у них таких целей, э, таких сил. Нету. Чтобы идти в... Тут другое направление у них. И ну, по этой карте, видите, они рвутся к воде. Вот четко, они рвутся к воде. Э... А чи не шукают они возможности? Стартануты на Киев, растянуты наше войско таким чи чином. Да, ну посмотрим. Если здесь подвиснет эта ситуация. То есть мы, э, оно вернется все на круги своя. Ну давайте посмотрим. Рассматривают они план, рассматривают они М -м, пойти еще раз на Киев. Не, ну если мы сейчас, подождите, они же все равно скажут, что они, рассматривают. они все равно рассматривают. Чего они Чи еще раз пить на Киев? Российские войска пойдут еще раз на Киев. Российские войска пойдут еще раз на Киев. Пойдут еще раз на Киев. Здесь, знаете, какой ответ? Это достаточно хорошие карты для Украины. А во вторых, там видите, там будет какая-то у них смерть, См... опять же, да, намек на смерть угу. и не одну смерть, которая изменит многое, что для Украины в том числе. Ну, шо, Я шо. не вижу на сегодняшний момент этого не вижу. Понятно, что у них планы, видите, мы же смотрели, у них есть планы далеко идущие, но еще ну, ж чекаем белого дыма, который пойдет с Кремля. Угу. Можливо, вони собі виберуть нового диктатора. Е, ну а ми з вами прощаємося. Дякую, е, підсумовуючи те, що сьогодні ми почули. Шановні українці, не вдавайтеся в паніку. Будь ласка, звертайте увагу на новини, які ви читаєте, на те, що вам говорять. Не піддавайтеся провокаціям, не піддавайтеся ІПСО, не піддавайтеся паніці. Будь ласка, читайте новини, аналізуйте критично мисліть. Це просто надзвичайно важливо. Зараз вас будуть збивати з пантелику, але ви зрозумієте: вірте своєму серцю, вірте українцям, вірте в ЗСУ. Не просто моліться за них, а вірте в них всім серцем, донатьте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ і е, притягуйте руку допомоги тим, хто втратив своє житло, своє родини через війну. Давайте будемо ділитися добром, підтримувати один одного і тримати себе в руках. Бо зараз ми маємо вистояти, ми ж з вами незламні.